Привет, дорогие друзья! Сегодня с вами мы, Ксюша и Алина. Вы попали на наш канал. Да-да. И сегодня вы будете смотреть кухню первый выпуск. Итак, сегодня я буду готовить Алине. Да-да, она будет готовить меня. Она меня будет. Я отравлюсь. Я уже готова отравиться. Да? Ну в общем, поехали! По так, ты, так, ты иди куда-нибудь в другое место. Вот так. Это, пожалуй, в сторону. Первое, что нам понадобится, это, конечно же, грязная мисочка. Вот она. И грязная мешалка. Так, дальше что нам понадобится? Это пенопласт. Вот столечко. Итак, ребят, я сейчас буду все сразу в миску складывать. Так удобнее. Так, давайте сложим пенопласт в миску. Вот. Дальше мы складываем отходы. Далее добавляем. Э, добавили мы подливку. Добавляем духи. Хватит. Потом мы добавляем пенку. Добавили ему пенку. Я думаю, все, начинаем мешать. Все это перемешиваем. И зовем гостя. Итак, да, с тобой мы готовим кашу. Итак, зовем нашего гостя. Элис, прошу сюда. Иду, иду. Кушайте кашу. М -м, вкусно. Вкусно что туда добавили? Эм, как бы, какашки единорога. Точнее, эти какашки были в отходах. Что? Добавила какую-то землю. Добавила духи, пенку для волос. Что? Лак. Все это перемешала лишневелой мешалкой. Теперь вы можете идти вливать. Но получилось вкусно. Что? Что? Если вам понравилось это видео, ставь лайк и... Подписывайся на наш канал. Пока-пока, пока, пока, пока. Включите лунтика.